Смарт-часы с HD-экраном диагональю в 1,9 дюйма, процессором с частотой 1,4 ГГц, 2 гигабайтами оперативной памяти, 32 гигабайтами внутренней памяти, поддержкой Wi-Fi, GPS-навигации и даже 4G сетей, так как они имеют слот под одну нано-сим-карту. Плюс данная модель работает за счет аккумулятора на 900 мАч и может прослужить до 72 часов. И это только малая часть того, что из себя представляют смарт-часы под названием Black Shark Watch X. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам, разумеется, расскажу. Распаковка. Поставляется эта модель в черной упаковке из плотного картона. На упаковке есть изображение, название и краткие характеристики самой модели. Упаковка обыкновенная и довольно дешевая, но вот комплект поставили отличный. Мы имеем сами смарт-часы, 2 ремешка, краткое руководство пользователя, зарядное устройство с пинами, а также запасную защитную пленку на стекло. Плюс на экране смарт-часов в стоке уже наклеена пленка. Вес смарт-часов вместе с ремешком и габариты вы видите на экране, они увесистые, но не тяжелые. Ширина ремешка стандартная в 22 мм. 7 обзоров в неделю выгружаю и ежемесячно разыгрываю по одному смартфону Poco X6 Pro. Для участия в розыгрыше необходимо подписаться на этот YouTube канал с колоколом, оставить любой осмысленный комментарий больше 5 слов, и либо в комментарии, либо в описании своего канала указать свое имя в телеге, и вы автоматически в розыгрыше. Все розыгрыши в конце каждого месяца на стриме. Перейдем же к смарт-часам. К слову, присутствовать на стримах не обязательно. Победите, я вам напишу. Приобрести эти смарт-часы можно только в единственной расцветке корпуса. Модель крупная и хорошо смотрится, в основном на мужской руке. Как по мне, ремешок можно сделать было слегка шире, учитывая размеры часов, чтобы смотрелось все более гармонично. Корпус выполнен из металла и пластика, качество материалов неплохое, только сборка слегка подкачала из-за кнопок, которые имеют заметный люфт, и из-за мест, куда постоянно забивается грязь. Кожаный ремешок лично мне не особо понравился, хоть и не топорный, но при носке дискомфорт все-таки доставляет. К самим смарт-часам необходимо привыкать. Во время сна лично мне хотелось их снять. Но не все так плохо, просто они действительно не имеют столь хорошую эргономику. Далее, на корпусе расположили контакты для зарядки, датчики для мониторинга показателей здоровья, динамик, микрофон, 2 механические кнопки, слот под одну нано-сим-карту и имеют камеру на 2 мегапикселя. Камера не тормозит и качество изображения, как для смарт-часов, отличное. Плюс камеру можно использовать и для сканирования кодов, оплаты и других прелестей. Она здесь не скрыта, поэтому можете ничего не бояться, по мне, хотя смотря как смотреть. Верхняя кнопка-коронка отвечает за переход в меню и возврат, зажатием можно открыть всплывающее окно для регулировки громкости, прокручивание реализовано по системе трещотки, перемещаться по интерфейсу, прокручивая кнопку-коронку, удобно, но, разумеется, это дешевый вариант. Нижняя кнопка отвечает за включение-выключение экрана, переход к недавно открытым приложениям. Исходя из этого, делаем вывод, что многозадачность полноценная. Зажатием можно перейти во вкладку выключения и перезагрузки устройства. Управление неплохое, но сменить команды на кнопке возможности нет. Летим дальше. Оснащены смарт-часы изогнутым HD-экраном на 1,9 дюйма с частотой обновления экрана до 60 Гц. К плюсам можно отнести минимальные рамки, а к минусам то, что установлен не AMOLED. Яркость по моим замерам максимум 410 люксов, что маловато для использования на солнце, но и не так мало, видел я и ниже намного. Скроллинг плавный, изображение тускловатое и разрешение экрана низкое, но в целом смотрится экран хорошо, да и в использовании он в целом удобный. Автоматической регулировки яркости на борту нет. В настройках экрана можно изменить разрешение, включить режим для защиты зрения, уменьшить поля интерфейсов определенных приложений, плюс есть функция для выключения экрана накрытием ладонью, включение экрана при повороте запястья, но вот включения тапом нет. Операционная система Android, подогнанные под смарт-часы. Watch X — полноценное устройство, которое работает без приложения на смартфоне. По свайпам с главного экрана снизу вверх панель быстрого доступа с уведомлениями, есть ночной режим, включение-выключение беспроводных сетей, режим в самолете, продувка динамика, очистка для оптимизации работы устройства, фонарик и не только. К слову, панель быстрого доступа можно открывать в любом открытом приложении. Свайп слева направо — телефонная книга с набором номеров и недавними вызовами. Свайп справа налево — виджеты, которые можно персонализировать под себя. В меню можно обнаружить телефон, уведомления, камеру, альбом с фотографиями, хранилище фото и видео, музыкальный плеер, и на смарт-часы можно без проблем загружать музыку. Далее есть диктофон, календарь, калькулятор, будильник, секундомер, таймер, проводник, фонарик и предустановленные приложения, такие как Google Chrome, YouTube, Facebook, TikTok, WhatsApp, Google карты, Play Market, встроенный магазин приложений, магазин с циферблатами и чат GPT. Как вы уже поняли, мы имеем смартфон в форм-факторе часов. Можно устанавливать что угодно, но в плане удобства его здесь нет. Все выполнено из палок и кое-чего, грубо говоря. Конечно, производитель позаботился и добавил возможность менять разрешение экрана для того, чтобы можно было пользоваться различными
различными приложениями, но оптимизация от этого никакой. В настройках помимо уже перечисленного можно настроить силу виброотклика при повороте кнопки коронки, вибромотор, к слову, топорный, но довольно мощный. Также можно выбрать стиль для отображения уведомлений, настроить звучание динамика, он тоже простой, но громкий, выбрать один из профилей аудио, воспользоваться настройкой приложений, установить блокировку, проверить обновление прошивки, мне, к слову, обновления еще не прилетали, включить функцию для оптимизации работы устройства и закрытия фоновых процессов, настроить заряд аккумулятора с дополнительными функциями для экономии заряда, настройка контактов и уведомлений, а также еще есть некоторое количество стандартных настроек. По внутрянке процессор установлен 4-ядерный ARM Cortex A53 с частотой 1,4 ГГц, графический процессор Mali T820 MP1, оперативная память на 3 ГБ, внутренняя на 32 ГБ, Wi-Fi на 2,4 ГГц, Bluetooth на борту, можно подключить Bluetooth наушники и не только. Нагрудный датчик также подключается, устанавливаем фирменное приложение нагрудного датчика, если такое имеется, к примеру, в моем случае Polarbit. Использовать сторонние сервисы тоже можно. NFC в смарт-часах отсутствует, бенды все так же в наличии, связь смарт-часы ловят хорошо, но скорость передачи довольно низкая. В настройках можно включить точку доступа и модем, включить функцию VoLTE, VO Wi-Fi. Разговаривать через смарт-часы не особо комфортно, разумеется, уведомления приходят, смайлики отображаются в меру самой системы. Клавиатура есть, набирать текст некомфортно, так как часто промахиваешься. В любом случае необходимо скачивать другую клавиатуру, так как стоковая поддерживает только английский набор текста. Можно также совершать видеозвонки, отправлять голосовые сообщения, общаться через разные мессенджеры и не только. Что касается навигации, Watch X оснащены GPS-поддержкой, GPS, BDS, GLONASS, Galileo и QZSS. В настройках можно выбрать режим работы GPS, работает навигация, хорошо. Далее, Black Shark Watch X могут измерять пульс, SPO2, плюс есть дыхательные тренировки, но на этом все. Спортивных режимов в стоке также немного, да и в данном функционале можно обнаружить надписи на китайском. Далее делаем вывод, что перевод неполноценный, плюс местами некорректный. Система сырая и не думаю, что будет допилена. Я даже в этом уверен. Вот что видите сейчас, и то и будет. Шаги, к слову, считают часы некорректно, погрешность измерений есть и заметная, емкость аккумулятора 900 мАч, полный цикл зарядки занимает 2 часа, по моим тестам с моим сценарием использования они прожили у меня 2 суток, что неплохо. Но все зависит от сценария. Если урезать используемые функции, то думаю, они смогут прожить и до 3-4 суток. Black Shark Watch X имеет стандарт защиты IPX7 и IPX6X. Для примера, я окунул их в воду, экземпляр выжил, что радует, но, повторяюсь, не советую испытывать на водонепроницаемость подобное устройство. Почему? Потому что это все-таки не первый эшелон, и прийти куда-то в гарантию и сказать, вот они у меня во время ливня утонули, вряд ли вы кому-то сможете. Разумеется, электроника еще и перепады температур не любит. Минусы: неоптимизированная система, нет NFC, во время использования корпус смарт-часов нагревается, что доставляет легкий дискомфорт. Цену по ссылке можете посмотреть в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании, там всегда много полезного. Резюмирую, Black Shark Watch X без спора отличные смарт-часы за свою стоимость. Для тех, кому не особо важно иметь качественный экран и приятный интерфейс, а главное иметь на руке компактное устройство с функциями смартфона, то рассматривать их к покупке однозначно можно, так как особых проблем в работе с системой я не встречал, и за эти деньги аналогов нет. Работают немедленно. Да, прогружается все довольно долго, но терпимо. Лично я данную модель актуальной не считаю, так как каждый раз, когда задумываешься о том, чтобы использовать их для того, чтобы не доставать смартфон, мысли о том, насколько все плохо оптимизировано, не покидают. В итоге комфортнее использовать смарт. С другой стороны, он не всегда доступен. От меня девайсу по этой причине, по причине того, что у них все время очень адекватная стоимость. Однозначно да, подписывайтесь на канал с колоколом. Добра и удачи вам, дорогие друзья.